Расскажите, пожалуйста, в любом ли месте дома можно установить печь? Чисто технически, конечно, можно в любом месте. Но исходя из того, для чего предназначена вообще печь, нагревать воздух вокруг себя и целиком в доме, наверное, нелогично ее ставить в санузел, да, или в какое-то отдельное помещение маленькое, которое перекрывается, и из него воздух больше нигде нагреваться не будет. В идеале, конечно, самое хорошее место для любой печи, и раньше так и делали в старину, это по центру дома. Сейчас, конечно, помещений в доме гораздо больше, они разделены перегородками, дверьми, арочными проемами. Поэтому рекомендованное место для установки печи это так называемые гостиные с достаточно большим метражом и объемом, кухни-гостиные или какие-то достаточно большие помещения, центральные помещения, я бы сказал, в доме. Напротив входа в это помещение у противоположной стены. Таким образом будет обеспечиваться достаточно хорошая конвекция в процессе прогрева воздуха в помещении, перемешивание его в этом помещении, ну и, как правило, поступление в смежные помещения, расположенные рядом. Вот. Естественно, не очень хорошее место для размещения печи это угол, так как максимально будет затрудняться конвекция и прогрев воздуха. И тем не менее, со своими задачами даже в таком расположении печь справится и все будет хорошо. С вами был торговый дом Прометей. Если видео вам понравилось, ставьте лайки и подписывайтесь. И, конечно же, обязательно приходите к нам в магазин.